Костер 3D. Я вам покажу сейчас. Вот это, видите, аттракционы. Ну, попробуем сейчас поиграть. То есть посмотрим, какой он на вид. Ну, честно говоря, я тут немножко играл. Но это не мой телефон, это телефон моего друга. Я начинаю свою первую запись. И под названием Back. Зачем? И нажимаем Play. Тут есть много раундов. Лучше я выберу 9. Мне лично 9 нравится. И начинаем. Уху! Какая классная. И пусть. Поехали. Ну, смотрите, как он будет ездить. Я даже тут увидел очень смешной прикол, там даже, когда начинаешь быстро ездить, даже улетают люди. Лучше я звук уберу, а то что-то мешает почему-то. О, вот так-то лучше. Не правда ли? Ой-ой-ой, сейчас люди упадут. О, вот так не упадут. И начинаем разгон. Давай, лошадка. Если вам понравилось это видео, поставьте лайки. Если подпишитесь на канал, то будет еще и новые видео. Даже может появиться про Майнкрафт, как прокачать кузницу или церковь. Ну, я вам покажу это, когда у меня будет примерно 15 подписчиков или 100 лайков. И это очень классное видео будет. И финиш. И там показывает, сколько мы остались. Вот это было здорово. С вами был МКП Плеер. До скорой встречи. Надеюсь, мы с вами увидимся.